Компания Валента рада представить вам V Roller — принципиально новое косметологическое изделие, применяемое профессионалами по уходу за кожей во всем мире. V Roller — это простой, но высокоэффективный инструмент, основанный на принципе стимуляции кожи микроиглами и прекрасно зарекомендовавший себя в области неабляционных процедур по уходу за кожей. Косметическая процедура с его использованием не занимает у клиента много времени. Микроигловые роллеры прокалывают эпидермальный и дермальный слой кожи, создавая при этом тысячи микроканалов. Воздействие роллера кратковременно ранит кожный покров, что стимулирует естественные защитные механизмы и принуждает кожные системы к самовосстановлению. В результате стимулируется фактор роста, и в клетках нашей кожи происходит естественная выработка коллагена и эластина. Микроигольчатая терапия выравнивает мелкие морщины и заметно улучшает общее состояние и тонус кожи. Исследования показали, что плотность кожи повышается на 8%. Это помогает ей обновляться быстрее. Любое наружное средство, наносимое на кожу, впитывается в нее с коэффициентом абсорбции менее 3%. После обработки микроиглами коэффициент впитывания лечебных растворов повышается во много раз до 3000%. Роллеры изготавливаются из высококачественных профессиональных материалов и компонентов. Каждый роллер содержит 200 микроигл, выполненных из нержавеющей стали толщиной 0,7 мм тоньше человеческого волоса. В настоящее время нашей компании предлагается 5 видов роллеров, варьирующихся по длине игл от 0,2 мм до 2 мм. Длина применяемых микроигл зависит от состояния кожи клиента и рекомендованного лечебно-косметического курса. Линейка роллера для профессионального использования включает в себя три роллера с длиной игл 0,5 мм, 1 мм и 2 мм. Применение роллеров помогает сглаживанию угревых рубцов, морщин, растяжек, а также минимизирует возможность появления целлюлита и способствует восстановлению роста волос. Роллеры предназначены для улучшения плотности, структуры и общего внешнего вида кожи. Поскольку профессиональные иглы проникают в более глубокие слои кожи, настоятельно рекомендуется применять крем-анестетик непосредственно перед обработкой. Модель VR3 с длиной микроигл 0,3 мм специально разработана для разглаживания мелких морщин и укрепления кожи лица. Модель VR2 это домашний вариант ухода за кожей с использованием микроигл. VR2 способствует самовосстановлению кожи путем проникновения в ее более глубокие участки. Для демонстрации мы будем использовать следующие инструменты и косметические средства. vr модель VR5, крем-анестетик, омолаживающее средство, увлажняющая пептидная маска, заживляющее средство, солнцезащитный крем. Начинаем с тщательной очистки кожи. Протираем ее солевым раствором. Наносим анестетик на всю поверхность лица. Остерегайтесь попадания анестетика в глаза. Оставим крем примерно на 20 минут. Тщательно снимаем все остатки крема. Затем следует мысленно разделить лицо на 5 участков. Каждый участок лица обрабатываем роллером вертикально, горизонтально и диагонально. Примерно 3-4 раза в каждом направлении. Начиная с лба, наносим омолаживающее средство и начинаем обрабатывать с роллером. Обрабатывая кожу между бровей, просто поставьте указательные средние пальцы между бровями. Аккуратно раздвиньте кожу и обработайте ее роллером. Затем переходим на левую щеку и наносим слой омолаживающего средства. Продолжаем обрабатывать кожу в тех же направлениях, что и до этого. То же проделывается с другой щекой, проявляя особую осторожность в области глаз и висков. Проводя валиком роллера под глазами, начните с внешнего угла и видите валик горизонтально к внутреннему углу, Обрабатывая виски, видите, валик вертикально. Затем омолаживающее средство наносится на нос. Аккуратно отводим кончик носа вниз и налево, чтобы провести рулером в складках носа. Таким же образом обрабатываем другую сторону носа, направляя кончик носа вниз и вправо. В завершении этого этапа процедуры наносим омолаживающее средство на подбородок и область над верхней губой. Обрабатываем подбородок в том же направлении, что и щеки и лоб. Имейте в виду, обрабатывая кожу над ртом, нужно тщательно следить за тем, чтобы роллер не задел губ. Проще всего направлять роллер вертикально, поскольку пространство обработки в этом месте ограничено. На этом первый этап процедуры завершен. Когда обработка вы роллером завершена, нежно массируем все лицо с использованием оставшегося раствора. Затем наносим увлажняющую пептидную маску. Перед применением ее рекомендуется охладить. Маска успокоит и увлажнит кожу. Оставляем ее на лице на 15-20 минут. После этого наносится густой слой заживляющего средства. В конце процедуры на лицо наносится обильное количество солнцезащитного крема. После проведения процедуры могут наблюдаться кратковременное легкое покраснение, разбухание кожи и ощущение жжения. Естественным побочным действием процедуры является также дегидратация и шелушение рогового слоя эпидермиса. Особо отметим, что после процедуры необходимо постоянно поддерживать кожу в увлажненном состоянии. В течение 12-24 часов указанные симптомы раздражения полностью проходят. На некоторое время после проведения процедуры Рекомендуется воздерживаться от использования косметики, загара, плавания и посещения всех видов бани и сауны. Учтите, что некоторые типы средств ухода за кожей могут вызывать различную реакцию кожи. Не используйте вы роллер на раздраженной или инфицированной коже. Диабетикам также рекомендуется воздержаться от применения изделия. Компания «Валента» предлагает 6 эффективных лечебно-косметических препаратов, а также средства со стволовыми клетками для применения в комплексе с обработкой V-роллерами. Vital WH. Vital WH обеспечивает дополнительное увлажнение и содержит активные заживляющие составляющие, а именно полипептидные и стимулирующие фактор роста ингредиенты. Может использоваться в комплексе с V-роллером и абляционными процедурами. Vital W ⁇ наиболее эффективное средство против морщин. Если вам необходимо средство для осветления участков степной пигментации, попробуйте Vital PS. Против растяжек предлагается средство Vital SN. Vital CL отлично зарекомендовал себя в антицеллюлитных программах. Препарат Vital HR представляет собой состав, способствующий восстановлению роста волос. Столовое пептидное средство MTS содержит 130 видов чистых факторов роста полученных путем экстракции из стволовых клеток. Основные качества препарата – эффект разглаживания морщин, отбеливания и соживления кожи. В заключение мы предлагаем анестетик нам мастер. Он отличается от других анестетиков тем, что в его состав входит липосомный капсулированный лидокаин. Для ваших клиентов у нас существует также линия продуктов по домашнему уходу за кожей. По всем вопросам будем рады предоставить вам дополнительную информацию. Благодарим вас за просмотр нашего демонстрационного фильма. Вероллер – это благотворное для кожи и сравнительно недорогое медицинское изделие, основанное на принципе микроигольчатой терапии. Свяжитесь с нами и получите бесплатную консультацию по дополнительным средствам и процедурам с использованием Вероллера.